Басня номер 18 из басни Эзопа. Эта звукозапись сделана для сайта LibriVox. Все звукозаписи LibriVox являются общественным достоянием. Для более подробной информации или регистрации в качестве волонтера, пожалуйста, посетите LibriVox.org. Звукозапись сделана Гузель Тухватуллиной. Басня Эзопа. Перевод Льва Николаевича Толстого. Басня «Лисица и козел». Захотелось козлу напиться. Он слез под круч к колодцу, напился и отяжелел. Стал он выбираться назад и не может, и стал он реветь. Лисица увидала и говорит: «То-то бестолковый! Коли бы у тебя сколько в бороде волос, столько бы в голове ума было, то прежде чем слезать, подумал бы, как назад выбраться». Конец басни «Лисица и козел». Звукозапись сделана Гузель Тухватуллиной. Клинтон, Теннесси, United States, September 8, 2008.